Знаете ли вы, что один из самых смертельных видов рака, рак поджелудочного, часто остается незамеченным, пока не становится слишком поздно? Что, если бы вы знали первые симптомы, вас или ваших близких можно было бы спасти? Рак поджелудочной железы – очень агрессивное заболевание, которое обычно выявляется на поздних стадиях. Поджелудочная железа расположена внутри брюшной полости, позади желудка. Это важный орган, отвечающий за пищеварение и регулирование уровня сахара в крови. Эта маленькая, но жизненно важная железа вырабатывает гормоны, такие как инсулин, который регулирует уровень сахара в крови, а также пищеварительные ферменты, помогающие расщеплять пищу. Когда аномальные клетки в поджелудочной железе бесконтрольно размножаются и создают опухоль, что препятствует этим процессам, начинается рак поджелудочной железы. Поскольку симптомы иногда неоднозначны, слабо выражены или отсутствуют до момента возникновения, значительно продвинулось вперед, но раннее выявление, к сожалению, затруднено. Это приводит к менее положительным результатам, поскольку лечение становится более трудным и менее. Для быстрого вмешательства, которое может улучшить качество жизни и повысить показатели. Для выживания крайне важно понимать ранние признаки и симптомы. 10 главных предупреждающих признаков рака поджелудочной железы, которые нельзя игнорировать. 10 предупреждающих признаков рака поджелудочной железы, которые нельзя. По высоким являются главной темой сегодняшнего видео. Раннее выявление легких признаков рака поджелудочной железы может иметь решающее значение для выявления заболевания до его прогрессирования. Если вам известны эти симптомы, вы сможете принять профилактические меры и получить помощь, если что-то покажется вам не так. В борьбе с хроническими заболеваниями, улучшение результатов лечения и даже с точки зрения продления продолжительности жизни, раннее вмешательство может иметь большое. Некоторые из этих симптомов могут вас удивить, поскольку они обычно не связаны с раком поджелудочной железы. Возможно, вы уже знакомы с некоторыми из этих симптомов. Но вы можете не знать, что они связаны с этим конкретным типом рака. Поджелудочная железа размером с ладонь расположена около позвоночника, позади желудка. Он играет важную роль в выработке гормонов, таких как инсулин, которые контролируют уровень сахара в крови и пищеварительные ферменты. Рак поджелудочной железы очень опасен из-за своего глубокого расположения и жизненно важных функций. Раннее выявление и лечение довольно затруднены, поскольку его симптомы часто проявляются только после того, как опухоль достигнет достаточно больших размеров или мигрирует в другие части тела. Основная трудность при раке поджелудочной железы заключается в том, что его ранние признаки неопределенны и часто вводят в заблуждение. Ранние симптомы рака поджелудочной железы незначительны, и их легко спутать с другими проблемами. Распространенные и менее значимые проблемы со здоровьем, в отличие от других опухолей, которые имеют четкие и очевидные симптомы. У людей могут возникнуть такие симптомы, как легкое расстройство желудка, непреднамеренная потеря веса или хроническая усталость, например. Симптомы, которые многие люди могут приписать стрессу, старению или изменениям в питании. Эти неоднозначные симптомы обычно не являются причиной для немедленного беспокойства, что заставляет людей откладывать обращение за медицинской. Такая задержка увеличивает вероятность распространения рака в другие части тела до того, как его обнаружат, что позволяет ему бесконтрольно разрастаться. По этой причине важно быть бдительным и знать, на что обращать
Люди могут обратиться за медицинской помощью, как только у них появится подозрение, что что-то не так, и принимать более обоснованные решения в отношении. Эффективное лечение заболеваний и улучшение результатов зависят от раннего выявления. И немедленные действия, которые могут спасти жизни. Давайте рассмотрим 10 предупреждающих знаков, о которых должен знать каждый. Важно поговорить с врачом для более тщательной оценки, если у вас или близкий человек постоянно страдает от любого из этих симптомов, хотя они не являются исключительными для рака поджелудочной железы. Организм использует эти показатели как подсказки, и выявляя их, и быстро реагируя на них. Заболевание можно выявить на ранней стадии, когда варианты лечения наиболее успешны. Перша желтуха. Одним из наиболее очевидных симптомов является желтуха, которая характеризуется желтоватым цветом кожи и склер глаз. Это вызвано накоплением М-билирубина, желтый пигмент, который образуется при распаде эритроцита ВО. Печень обычно перерабатывает билирубин, связывая его с желчью, который впоследствии выводится из организма через пищеварительный тракт. Однако билирубин накапливается и в крови и вызывает желтуху, когда есть закупорка желчных протоков или проблемы с печенью, например, у пациентов с раком. Этот симптом является признаком скрытой проблемы со здоровьем, требующей неотложного. Больше, чем просто болезнь. Врачи могут узнать больше о происхождении желтухи, изучив другие. Такие симптомы, как зуд, бледный стул и темная моча. Желтуха у взрослых часто указывает на серьезные проблемы СО. Особенно те, которые связаны с поджелудочной железой, печенью или желчными протоками. Эти внешние признаки вызваны раком поджелудочной железы, который блокирует желчные протоки, что препятствует нормальному току желчи. Вторая необъяснимая потеря веса. Неустойчивая потеря веса, будь то из-за диеты или активность, может вызывать беспокойство и часто указывает на более серьезную проблему со здоровьем. Важно определить, когда это происходит, так как это может указывать на то, что достаточно энергии из пищи, что может быть вызвано основным заболеванием, например, раком поджелудочной железы. Существует несколько причин, по которым пациенты с раком поджелудочной железы могут терять вес. Потеря веса и плохое усвоение питательных веществ могут быть результатом вмешательства. Опухоли на способность поджелудочной железы вырабатывать пищеварительные ферменты. Кроме того, опухоль может вызывать чувство сытости даже после употребления небольшого количества пищи. Количество пищи, если она давит на желудок или другие органы пищеварения, что может привести к снижению потребления. Тот факт, что злокачественные опухоли часто увеличивают скорость обмена веществ в организме, что заставляет вас сжигать калории быстрее, чем обычно, это еще одна проблема. Крайне важно пройти медицинское обследование, если в течение 6-12 месяцев наблюдается потеря веса. Более 5% массы тела без видимых причин, особенно если это сопровождается дополнительными симптомами. Третье. Боль в животе. Еще один симптом, который нельзя игнорировать, это боль в животе, особенно если она продолжается или усиливается СО. Поскольку желудок, печень, поджелудочная железа и кишечник являются одними из многих органы, расположенные в этой области, диагностика боли в животе может быть затруднена. Боль, вызванная раком поджелудочной железы, обычно начинается в верхней части желудка, живота и может распространяться на спину, поскольку опухоль давит на близлежащие органы или нервы. Эта боль обычно усиливается после еды или в положении лежа.
Сначала дискомфорт может быть легким или спорадическим. Однако по мере роста или распространения опухоли она ухудшается и становится более стойкой. Хотя менее серьезные заболевания, такие как газы или расстройство желудка, также могут вызывать дискомфорт в желудке. Обязательно обратитесь к врачу, если у вас сильная и постоянная боль. Особенно если это сопровождается дополнительными симптомами, такими как желтуха, минус 10 килограммов, необъяснимая потеря веса или изменения в работе кишечника. Четвертые проблемы с пищеварением. Хотя проблемы с пищеварением являются нормальными, такие симптомы, как тошнота, рвота, диарея или запор, которые продолжаются или усиливаются, могут быть поводом для беспокойства. Эти желудочно-кишечные проблемы могут варьироваться от незначительных дискомфорта до серьезных состояний, мешающих повседневной жизни. Выбор продуктов питания, стресс, инфекции и хронические заболевания. В качестве примеров можно привести воздействие на пищеварительную систему. Нарушается способность организма вырабатывать и высвобождать пищеварительные ферменты. При раке поджелудочной железы, что приводит к недостаточному усвоению пищи. Это может привести к таким симптомам, как жирный стул, стеаторея, боли после еды или вздутие живота. Если жир не переваривается должным образом, это может вызвать стеаторею, что обычно является признаком того, что пищеварительная система функционирует неправильно. Помимо снижения качества жизни, эти симптомы могут привести к серьезному дефициту питательных веществ. И потеря веса, что может еще больше поставить под угрозу здоровье. Пятое – снижение аппетита. Внезапная и продолжительная потеря аппетита, особенно если это приводит к потере веса, может быть серьезным предупреждающим знаком. Многочисленные переменные, такие как психологические, такие как стресс или грусть. Или причиной могут быть физические причины, такие как проблемы с желудочно-кишечным трактом. Опухоли при раке поджелудочной железы могут давить на желудок или мешать его. Синтез пищеварительных ферментов, которые могут вызвать чувство сытости или уменьшить. Даже после небольших приемов пищи. Еда может иногда становиться менее аппетитной из-за изменений вкуса, вызванного болезнью или ее метаболитами. Потеря аппетита вызывает беспокойство, поскольку она приводит к потере. Мышечная атрофия и дефицит питательных веществ – все это влияет на иммунитет и общую силу. Шестое. Неожиданное развитие диабета. Ранним признаком рака поджелудочной железы может быть внезапное начало диабета, особенно у людей старше 50 лет, не имеющих факторов риска. Типичные причины, такие как ожирение, семейный анамнез заболевания или малоподвижный образ жизни. Вырабатывая гормон инсулин, который помогает регулировать уровень глюкозы в крови. Поджелудочное железо играет ключевую роль в регуляции уровня сахара в крови. Уровень сахара в крови может повыситься и может внезапно развиться диабет. Если опухоль мешает этой функции, либо повреждая клетки, вырабатывающие инсулин, или вмешательство в его создание. Даже те, у кого ранее был нормальный уровень сахара в крови, может развиться этот тип диабета. Необходимо провести тщательное медицинское обследование, чтобы исключить аномалии. Хотя не все случаи впервые выявленного диабета связаны с раком поджелудочной железы. Поскольку впервые выявленный диабет часто проявляется раньше других более серьезных симптомов. Ранняя диагностика рака поджелудочной железы по этому симптому может иметь решающее значение. Седьмое. Зуд кожи. Хронический зуд может быть признаком скрытых проблем с печенью или протоками,
Желчные, особенно если они не сопровождаются явными изменениями кожи или сыпью. Накопление желчных солей в кровотоке, которое происходит, когда протоки. Желчные протоки закупорены, и желчь не может должным образом выйти из печени. Часто является причиной зуда. Результатом может стать накопление этих солей в организме и сильный зуд. Опухоли рака поджелудочной железы, которые блокируют желчные протоки. Желтуха, при которой кожа и белки глаз становятся желтыми. Часто он сопутствует этому симптому, который также указывает на проблемы в поджелудочной железе или зуд, вызванный проблемами с поджелудочной железой или печенью, обычно носит генерализованный, постоянный и прогрессирующий, в отличие от обычного зуда, который может быть легким или временным. Ночью может стать хуже, из-за чего будет трудно спать и хорошо проводить время. Отрицательное влияние на качество жизни. Крайне важно немедленно обратиться за медицинской помощью, если у вас наблюдается постоянный зуд с дополнительными симптомами, такими как желтуха или изменение цвета стула. 8. Усталость. Одним из наиболее распространенных и часто игнорируемых признаков рака поджелудочной железы является усталость. Этот тип истощения является непреодолимым, постоянным и не проходит после отдыха или сна. Поэтому его не следует путать с усталостью, возникающей в результате физической активности или недостатка сна. Усталость, связанная с раком, может серьезно мешать повседневной активности, делая даже самые простые задачи утомительными. Острая усталость при раке поджелудочной железы обусловлена несколькими причинами. Рак сам по себе обладает способностью потреблять питательные вещества и энергию, лишая организм энергии, необходимой для его нормального функционирования. Усталость также может усугубляться способностью заболевания вызывать потерю веса. Проблемы с аппетитом или пищеварением, которые могут привести к недоеданию и потере веса. Тревога и эмоциональный стресс, вызванные серьезным заболеванием, также могут играть определенную роль. Кроме того, усталость является одним из серьезных побочных эффектов таких методов лечения, как химиотерапия, которые часто используются для лечения рака поджелудочной железы. Эти побочные эффекты усугубляют и без того изнуряющую усталость, вызванную болезнью. Если вы страдаете от хронической усталости, крайне важно обратиться к врачу для дальнейшего обследования, которое не проходит после отдыха и сопровождается другими симптомами, такими как потеря веса, изменение аппетита или боли в желудке. 9. Сгустки крови. Когда кровь скапливается в венах или артериях без повреждения, могут образовываться сгустки крови, часто называемые тромбозами. Хотя тромбы часто являются естественной защитой организма от кровотечения. Тромбы, которые образуются сами по себе или не распадаются сами по себе, оказывают значительное негативное воздействие на здоровье. Например, они могут мигрировать в легкие и вызвать потенциально смертельную тромбоэмболию легочной артерии. Или закупорить вены, что приводит к тромбозу глубоких вен, ТГВ. Поскольку раковые клетки могут выделять химические вещества, способствующие свертыванию крови. Рак поджелудочной железы значительно увеличивает риск образования тромбов. Это объясняет, почему у некоторых пациентов с раком поджелудочной железы без видимых причин образуются тромбы. ТГВ характеризуется болью, покраснением и отеком конечностей, обычно ног. Боль в груди, внезапная одышка или даже коллапс могут быть результатом попадания тромба в легкие. Это неотложная медицинская помощь, требующая немедленного лечения.
Крайне важно обратиться за медицинской помощью как можно скорее, как только вы обнаружите эти симптомы. 10 килограммов, особенно если они сопутствуют другим симптомам рака поджелудочной железы, таким как потеря веса или желтуха. Помимо предотвращения дальнейших последствий, раннее выявление и лечение. Тромбов может побудить к дальнейшему исследованию основной причины. Например, рак поджелудочной железы. 10. Изменение цвета мочи или кала. Важные показатели здоровья можно определить, обращая внимание на изменение цвета мочи или кала. В нормальных условиях цвет мочи варьируется от бледно-желтого до темно-янтарного. В зависимости от уровня гидратации, а стул коричневый из-за желчи. Пищеварительная жидкость, вырабатываемая в печени. Однако значительные отклонения от этих оттенков могут указывать на серьезные проблемы со здоровьем. Например, светлый или глиняный стул может быть признаком обструкции. Желчных протоков, что может произойти, когда опухоль сдавливает протоки или блокирует их. Из-за этой обструкции желчь не может поступать в кишечник, что приводит к необычно светлому стулу. Аналогично, черный цвет мочи может быть признаком обезвоживания, но если он сохраняется после. Употребление достаточного количества воды может также быть признаком проблем с печенью или ее желчных протоков, что может быть связано с раком поджелудочной железы. Цвет мочи и кала может существенно измениться. Опухолью, которая закупоривает желчный проток при раке поджелудочной железы.